Раньше я даже не подозревала, что могу столкнуться с чем-то подобным. Будучи убежденным скептиком и атеистом, я жила, даже не думая о том, что находится по ту сторону нашего с вами мира. Тогда не было левых мыслей о чем-то потустороннем, о том, что без всяких преград, если только захочет, заберет вашу жизнь. Да, весь мой безопасный мирок рухнул в тот миг, когда я столкнулась с этим. В следующий раз, когда поймаете себя на мысли о том, что рядом с вами есть нечто с темной стороны, не игнорируйте свою интуицию. Доверьтесь внутреннему чутью. Оно никогда не ошибается. Однажды мне посчастливилось стать арендатором прекрасной квартиры в новом доме. Поселок, где она располагалась, стоял недалеко от города, всего-то в 20 минутах езды на автобусе. Само поселение образовалось давно. Там были и старые частные дома, и многоквартирные, имеющие всего по 2 или 3 этажа. И вот рядом с этими ветхими застройками как раз примерно 2 года назад отстроили новые высотки. Там и ремонт отличный, и весь внешний облик мне понравился. Газончики, кустики при подъезде, так еще и не в испортившемся состоянии. А в лифтах по сей день стены были обделаны пробковыми панелями, чтобы новые жильцы их не покорябали. Также не осталось без внимания и то, что дверью были разделены лестничная площадка и квартирный коридор. Для меня это значило, что никаких реклам на ножках захаживать не будет, а это несомненный плюс. Зайдя в подъезд, мимо меня пролетел суетливый мужичок лет 40, не больше. Слегка задев мое плечо, тот вылетел из подъезда, даже не подняв глаз. Не обратив на это внимания, я прошла в холл с лифтами. Рядом с теми висела доска объявлений. Нажав на кнопку вызова лифта, подошла к доске скоротать время ожидания. На той висело немного листов, гласящих о долгах владельцев квартир дома. Реклама о продаже каких-то детских вещей. Но вот одно объявление приковало мое внимание. То было прикреплено в нижнем правом углу. В нем кто-то из соседей просил соблюдать режим, а именно возвращаться домой до полуночи и не покидать своих квартир до рассвета. Странно это. Только будучи студенткой, живущей в общежитии, я сталкивалась с такими заявлениями. Всерьез это воспринимать я даже не подумала. Может, кто-то из подростков разыгрывает или еще у кого-нибудь такие приколы непутевые. Где же это видано взрослых людей призывать соблюдать своего рода комендантский час? Взяв свои сумки, я прошла в лифт, который наконец-то приехал. Там обратила внимание на то, что пробковая панель на одной из стен имела царапину, достаточно глубокую. Вот, видимо, не зря панели по сей день защищают стенки лифтов от громоздкой мебели заезжающих соседей. Приехав на свой 17-й последний этаж, я подошла к двери в тамбур. Та была стальная, с маленьким стеклянным окошком, под которым находилась наклейка, говорящая о огнестойкости данной преграды. Откопала у себя в сумке связку ключей. В нее входили ключи от самой квартиры, почтового ящика и двери в межквартирный коридор. Отворив стальную дверь, я вошла в длинный коридор, по обеим сторонам которого располагались квартиры. Большая их часть пустовала, если опираться на слова хозяйки жилья, а их было немало, где-то 10, может, немного больше. Подошла к своей двери. Та была тоже не промах, тяжелая, дубовая, со звукоизоляцией. Следующие часов 5 пролетели незаметно. Раскладывая вещи по шкафам, а мелочи по полкам, я знатно подустала. На улице смеркалось, и, заварив себе чашку с чаем, разместилась на диване возле телевизора. Когда чай был допит, а баранки съедены, решила подремать немного под тихий ненавязчивый звук от телевизора. Уже не помню, что там показывали, но было это точно чем-то монотонным и манящим в сон. Так что просто впасть в дрему не вышло, и я провалилась в глубокий сон. Из сна меня вырвал громкий шум. Я не сразу поняла, откуда он исходит. Кажется, кто-то шумел в подъезде. Оттуда доносились разрывающие уши удары, один за другим. Слышалось, будто кто-то ломится в стальную дверь. Стены вздрагивали от каждого доносящегося звука. Первая мысль, которая пришла мне в голову, что, возможно, один из соседей забыл ключи и теперь не может войти. Уже собралась выйти, а открыть ему. Я подошла к своей двери и взглянула в глазок. Напротив находилась еще одна соседская дверь. Положив руку на ручку и вторую на замок, я застыла. Прозвучал такой сильный удар, будто били уже не кулаками, а ногой со всей силы. Сглотнув слюну, промочила сухой рот. Мое тело отступило от двери на шаг. Открывать я не пойду. Тот, кто стоял там, слишком агрессивен и может навредить мне.
Наверное, с этим согласились и все те, кто жил по соседству со мной на одном этаже. В тот раз никто не вышел открыть дверь в общий коридор. Стуки продолжались, несмотря на долгое игнорирование. Тогда пришла в комнату и закрыла там дверь. Но удары были все еще слышны. Взяв наушники, вставила их в уши, включив музыку на телефоне. Теперь удары были не так слышны. Таким образом, я очень скоро уснула. Через пару дней, когда в очередной раз с утра вышла на работу, встретила возле лифта новых соседей. Женщина лет 35 и мужчина примерно того же возраста. С ними был мальчик. Наверняка они семья. Пока ожидала лифт, с ними завязался разговор. Ничего особенного. Поговорили о погоде, спрашивали меня про район. Я узнала, что они купили здесь квартиру. Приветливые люди. С соседями мне повезло. Они поселились в квартире, которая находилась за моей стеной. Дверь их выходила прямиком на ту стальную. Каждый день по ночам от нее продолжали отлетать звуки ударов. Спать в наушниках вошло в привычку, но давать этот совет соседям я не решилась. Не хотелось, чтобы меня приняли за сумасшедшую. Ночью того же дня я была у себя дома. Немного задержалась на работе, но мчалась со всех ног, чтобы успеть закрыть за собой дверь до полуночи. На часах было 23:55, когда мой замок защелкнулся. После душа я, быстро накидав себе тарелку все, что нашлось в холодильнике, уселась за ноутбук. Вышла новая серия сериала, который на тот момент я уже почти досмотрела. Серия тянулась к середине, когда удары из подъезда зазвучали с новой силой. Я уже потянулась за наушниками, как услышала звук замка, как мне показалось, соседской двери. За пару шагов преодолела расстояние между мной и моей входной дверью, приложила ухо к замочной скважине и начала вслушиваться в звуки из подъезда. Вот открывается дверь. Кажется, это та, которая принадлежит сегодня въехавшим. Стуки прекращаются. Слышу возгласы того мужика. Те звучали как нотация. Что-то внутри мне подсказывало, что тому, кто там стоит, не надавить на жалость фразой о спящем ребенке. После резкий стук. Где-то в подъезде начала дергаться дверная ручка с характерным ей скрипом. Также скрипела та дверь в квартирный коридор. Далее сосед, как я поняла, решил надавать гаду по наглой морде. С матами он принялся открывать дверь, ведущую к лифтам. После я услышала вопль того самого мужика, соседа. Дверь с размахом стукнулась об стену, будто ее подтолкнули с особой мощью. Мое сердце сжалось от внезапного звука, а дверь, которую я подслушивала, слегка дернулась, как при легком землетрясении. Понимаете, я сама открывала и закрывала ее. Та дверь в подъезде очень тяжелая, и если оставить ее в полуоткрытом состоянии, то ее никакой ветер с места не сдвинет. После я услышала, как открылась соседская дверь. Думаю, в квартиру вбежал сам сосед, закрыв дверь за собой. Все звуки стихли. Оставшиеся ночные часы в подъезде было тихо, как и полагается. Утром того же дня я, как и всегда, собиралась на работу. Из подъезда доносились чьи-то голоса. Среди них мне удалось уловить женский плач. Не выдержав, любопытства ради, я выглянула в подъезд. Там я увидела примерно такую картину. Возле соседской двери стояли медики, а из квартиры доносился женский плач. Через слезы соседка пыталась что-то рассказать медикам. Немногим позже двое амбалов вытащили наряженного в смирительную рубашку соседа. Они вели его к лифту, но ноги того волочились по полу. Мне удалось разглядеть, что голова соседа практически полностью была усыпана седыми волосами, а изо рта сочились слюни. Да как такое возможно? Только вчера я их видела. Те были абсолютно уравновешенными людьми. Неужели психические отклонения способны проявляться вот так внезапно? Взглянув на наручные часы, увидела, что время сборов подходит к концу. Допив кофе и собрав сумку, вышла на работу. По пути к лифту обратила внимание на дверь, ведущую в тамбур. Петли, держащие ее, были сломаны и шатались. А главное, дверь не закрывалась до конца. Ей был необходим ремонт. Решила, что на выходных, если, конечно, за меня это никто не сделает, схожу в управляющую компанию, пусть чинит. Вечером того же дня после работы отмечала день зарплаты. Накупив всякой всячины, я направилась домой. Попав на свой этаж, обнаружила, что дверь так и не починили. Волноваться об этом я не стала и даже нашла в этом плюс. Сегодня никто не помешает мне смотреть фильм своими неугомонными стуками. Разложив свои вкусняшки и включив недавно вышедший рейтинговый боевичок, принялась за отдых.
Но тут немного позже прервали стуки из подъезда. Невольно посмотрела на часы. Стрелки указывали на начало 1-го ночи. Я вспомнила, что общая дверь открыта, а значит и стучат кому-то определенному. К тому же стук доносился из глубины квартирного коридора, и мне не так сильно были слышны эти стуки. Короче сказать, особо не мешало так-то. После второй половины фильма начался бурный экшен, и я уже ничего не могла слышать, кроме звуков борьбы и перестрелки из своего ноутбука. После фильма мне нужно было в туалет. Мочевой пузырь навязчиво требовал опустошения. Удовлетворив потребности своего организма, уже собиралась лезть в ванну, как услышала стуки, доносящиеся все оттуда же, из подъезда. Только вот слышались они гораздо ближе. У меня внутри все сжалось, веяло от этих стуков чем-то мрачным. Мне было непонятно, на кой черт в одну и ту же ночь гости заявились сразу к нескольким соседям. К тому же стучались в ту квартиру, которая находилась за моей стеной, всего в нескольких метрах от моей двери. Внутри все жгло от неясно откуда взявшегося чувства страха. Я все же залезла в ванную, включила воду и выкрутила холодную на максимум. И мое тело задрожало, как осиновый лист. Легкие сжались, и я могла лишь короткими вздохами впускать в них воздух. В зеркале над раковиной виднелись мои посиневшие губы. Такую шоковую терапию я провожу, когда накроет стресс или что-то подобное. Тогда мое состояние намекнуло мне на необходимость отвлечься от навязчивых мыслей. Помогло, а может и зря. Как только я выключила воду, вновь стали слышны стуки. Страх с новой силой окутал меня. Стуки раздавались совсем близко. Возможно, что стучали в ту дверь, которая стояла напротив моей. Пройдя на кухню за успокоительным, я слышала удары о соседскую дверь. Казалось, что та вот-вот не выдержит и слетит с петель. С каждым новым стуком мое сердце начинало биться быстрее. Накапав себе валерьянки, собралась духом и решила посмотреть, кто способен так долбить. На цыпочках я подкралась к двери и отодвинула заслонку на глазке. В подъезде с перебоями мигала лампочка, и правда перед соседской дверью кто-то стоял. Тот еле помещался в область, видимую мне из глазка. Проглотив ком, образовавшийся в горле, я стала разглядывать, как это возможно дальше. Голова стоящего была видна мне. На ней виднелись редкие волоски, растущие торчком. Из их луковиц сочилась мерзкая жижа болотного цвета. Шея была то ли в синяках, то ли в язвах, перетекающих в спину. Сама спина была усыпана мерзкими дырками в области лопаток, кости которых, казалось, вот-вот порвут плоть. Из тех мелких дырок также сочилась жижа, как и из головы. Отверстия будто дышали. Определенно могу сказать, что они шевелились, будто импульсами. Отдаленно они походили на медовые соты, только имели более округлую форму. В тот момент ко мне пришло понимание, что это либо очень качественный грим, либо не человек. Далее он слегка поднял руку и легкой расслабленной ладонью ударил по двери. Если бы так постучал человек, то вообще бы ничего слышно не было. Но в этой обмякшей ладони было сил, как в накачанной человеческой ноге. А стук раздался просто сокрушительный. Я почувствовала, как вспотела моя шея. Невольно участилось дыхание. Я закрыла рот рукой, чтобы тварь не услышала меня. Мои колени дрожали от страха. Тварь продолжала стоять ко мне затылком. Внезапно мое сердце от чего-то сильно кольнуло. Машинально рука, прикрывающая рот, схватила область сердца, а с губ слетел короткий, но слышный хрип. Зажмурилась. Открыв глаза, увидела, что перед моей дверью никто уже не стоит. Далее увидела, как что-то свисает с потолка. Попыталась заглянуть туда, но область видимости не позволяла. Тварина начала спускаться. Будто присосками плешивая сука зацепилась лапами за потолок. Его тело начало свисать ниже. Это я увидела по тени на стене. Окаменев от ужаса, я продолжала стоять возле глазка. Далее увидела его омерзительный лоб. Он так же, как и лопатки на спине, был усыпан мелкими дырами размером с горох. После я увидела его морду целиком. У твари не было глаз, носа. Все пространство лица занимала широкая пасть. Но в той не было ни органов, ни зубов. Пасть — это лишь отверстие, как и те многочисленные дырки на его теле. Только вот размер гораздо больше. У существа также не было ушей. Она смотрела на меня, и мне казалось, что своими дырками тварь чувствует меня насквозь. Так называемая пасть стала растягиваться.
Вскрикнув, я отпрянула от двери. Было нечем дышать, будто мне валун на грудь положили. Глаза начали слезиться, а по телу бегал холодок от затылка к стопам. Сидя на полу, я почувствовала, что мои веки тяжелеют, а перед глазами поплыла темная пелена. Не в силах этому сопротивляться, я начала падать в обморок. Очнулась уже под утро. Голова раскалывалась, будто меня битой по ней стукнули. Опираясь на стену, поднялась на ноги. Те затекли от позы, в которой я провалялась пару часов в коридоре. Сразу подошла к двери, открыла заслонку и заглянула в глазок. Знакомая тень все еще виднелась на стене. Через несколько секунд тварь вновь стала опускаться к моему глазку. Но почему? Ночь же закончилась. С того дня прошло немного времени. Дня 4, если говорить точно. У меня было время подумать. Я поняла, что эта тварь ждет, пока ее впустят. Если оно кому-то прицепится, то уже не отпустит. Дырявая тварь, как бы это смешно ни звучало, все еще сидит на потолке над моей дверью. Каждый раз, когда я подхожу, она опускает свое мерзкое подобие лица ко мне. По ночам оно стучит, с той же мощью, как и стучало в другие двери. Только вот теперь я слышу тихое бульканье из его дырок, когда из них течет та едко-зеленая жижа. В тот день я не пошла на работу, сославшись на болезнь. Но вот больничный подходит к концу, а еда закончилась еще 2 дня назад. Ведь я не успела сделать закупки. Сейчас полдень. Тварь все еще там. Понимаю, что у меня нет выхода. Я собираюсь проверить, убьет ли оно меня днем. Ведь стучит тварь по ночам. Сейчас я открою дверь и со всей скорости побегу к лестнице. Это единственное, что приходит мне в голову. Если у меня что-то получится, я дам вам об этом знать. Да, на всякий случай лучше скажу. Будьте осторожнее. Этих тварей можно встретить там, где вы их не ждете. Прощайте.